Ну что, начали пилить, что ли? Давай. Как я понимаю? А пила там, а? Сейчас надо козла сделать. На этом, на большом бревне. А где у нас пень куда-то? А пень все его сожгли. Вот тут оставим, вот это по-моему. Школа была. Не напились. Ярма далеко, казаки идут. Обалдеть. Ну что, вы пошли, да? А? Коля исчез. Коля исчез.